السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я уже произнес праздничную проповедь, поэтому сейчас моя речь будет краткой. Для нее я выбрал цитаты из высказываний Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, на которые нам надлежит всегда обращать внимание. Он, мир ему, говорит: чем обширнее связи верующего с мирской жизнью, тем более это способствует достижению им высоких духовных степеней, если его главной целью остается религия. Мирские связи становятся благотворными именно тогда, когда их истинная цель – служение вере. В этом и заключается признак истинного верующего. Его богатство и положение служат религии. Итак, суть в том, что мир не должен быть самоцелью. В стремлении к земному главной целью должно быть процветание веры. Если вы обретаете мирские блага, то лишь для того, чтобы лучше служить религии. Нам следует стремиться к благополучию ради укрепления веры, а не для того, чтобы через неправедные дела губить свою земную и будущую жизнь. Напротив, мы должны обретать мирские блага, чтобы украсить свою вечную жизнь и свою религию. И далее он, мир ему, сказал: «Стремитесь к благополучию в этом мире так, чтобы оно было слугой вашей веры. Подобно тому, как путник, отправляясь в путь, берет с собой средства передвижения и припасы, помните, истинная цель – достичь пункта назначения, а не само средство передвижения или дорожные принадлежности. Все те вещи, которые мы берем с собой, призваны лишь облегчить путь, чтобы путешествие прошло успешно, и мы достигли своей цели, а не для того, чтобы наслаждаться ими в самой дороге. Таким же образом и человек должен обретать мирские блага, почитая их лишь слугами своей религии. Всевышний Аллах научил нас такой молитве: «Владыка наш, даруй нам благо в этой жизни и благо в жизни вечной, и защити нас от мук огня». Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, говорит: в этом учении Всевышнего Аллаха мирская жизнь поставлена впереди жизни вечной. Но о какой именно жизни идет речь? Он поставил земное благо впереди, но какое именно благо? Это хасанат, те блага этого мира, которые становятся причиной обретения благ в мире вечном. Это такой путь обретения мирского, который приносит пользу и в будущей жизни. Мы должны стремиться к тем земным благам, которые послужат нашему спасению в вечности,
а не к тем, из-за которых нам пришлось бы испытать стыд в будущем мире. Если человек погрузится в мирские утехи, чрезмерно увлекшись ими, ему придется познать стыд. Из смысла этой молитвы ясно следует: верующий, стремясь к земному благополучию, должен прежде всего заботиться о благе в жизни вечной. В самом понятии «земное благо» уже заключены все те наилучшие средства достижения успеха в этом мире, которые надлежит использовать верующему мусульманину. Обретайте мирские блага лишь теми путями, которые приносят добро, и избегайте путей, причиняющих страдания другим людям или влекущих за собой позор и бесчестие. Такое отношение к миру, несомненно, станет залогом обретения благ и в будущей жизни. Стремитесь к такому благополучию, которое приносит пользу не только вам, но и всему человечеству. Пусть в вашей жизни не будет поступков, за которые пришлось бы стыдиться вам, вашей семье или вашим близким. Напротив, пусть ваша жизнь будет чистой, исполненной добродетели и богобоязненности. И когда вы посвятите себя обретению мирских благ с таким благородным намерением, это принесет вам пользу как в этой жизни, так и в вечности. Сегодня, когда мир в целом погружен в погоню за личными целями и выгодой, люди отдают предпочтение собственным интересам. Если взглянуть на целые народы, то они заботятся лишь о своем благополучии, забывая о благе всего человечества. Поступая так, они сами приближают свою гибель. В таких обстоятельствах нам следует просить у Всевышнего Аллаха истинных благ как в этой жизни, так и в жизни вечной. Нам крайне необходимо уделить этому огромное внимание, чтобы украсить свою земную и будущую жизнь и уберечься от всяких бедствий. Мир катится в пропасть саморазрушения. Да сохранит нас от этого Всевышний Аллах. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность исправлять свои дела и молиться так, как я наставлял в этой проповеди. Да позволит нам Всевышний Аллах обрести эти блага и дарует Он нам возможность совершать наилучшие молитвы и примет их от нас. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر